Здравствуйте, дорогие мои маленькие друзья! Я тетушка Сова, очень рада нашей новой встрече на уроке живой природы. Познакомьтесь, ребята, с нашей Стрелкой. О ней и о ее родственниках мы с вами сегодня и поговорим. Собаки есть почти всюду, где живут люди. Это самый давний и верный друг человека. Собака – первое животное, которое подружилось с людьми. Это было очень-очень давно, когда люди еще жили в пещерах, но уже научились добывать огонь. Предками нашей собаки были волки. Однажды вечером к костру пришел маленький волчонок. Он отбился от стаи, замерз и проголодался. Ему было страшно, но от костра так приятно веяло теплом. Волчонок несмело приблизился. Но как только человек заметил его, серый гость постепенно скрылся в темноте. Следующим вечером волчонок появился опять, и на этот раз задержался чуть дольше. Он понемногу привыкал к двуногим незнакомцам, а люди, в свою очередь, привыкали к нему. Через несколько дней зверек осмелился взять пищу из рук человека, а потом и вовсе остался жить среди людей. Волчонок рос, взрослел, помогал охотиться своим новым друзьям, зная, что в награду получит вкусные косточки. А что случилось потом, Стрелка? Волк ушел, а затем вернулся, но уже не один. Я поняла тебя, Стрелка. Вместе с волком пришли волчица и их маленькие серые детеныши. Теперь домом для них стало человеческое поселение. А теперь давай познакомим наших маленьких зрителей и с другими твоими родственниками. Ребята, вы, конечно, узнали нашу волшебную книгу. Но сегодня это не просто книга живой природы, а книга пород наших четвероногих друзей – собак. За долгие годы дружбы с собаками человек вывел много разных пород. Обратите внимание, ребята, как не похож тонконогий пушистый пуделек на сильную и крепкую кавказскую овчарку. Или на добродушного увольня Чау-Чау. А вот самая большая собака — Сен-Бернар. Взгляните, ребята, на этого добродушного великана. Такой пес весит больше 120 килограммов и, поднявшись на задние лапы, спокойно может уложить свои передние лапы на плечи взрослого человека. Представляете? А вот это, ребята, самая маленькая собачка на свете. Ее порода называется Чихуахуа. Такая крошка спокойно поместится в мамину туфельку и будет чувствовать себя почти как в домике. Соскучилась, милая. Ну что ж, тогда пойдем гулять. Да, ребята, нам трудно представить свою жизнь без этих симпатичных и очень умных домашних животных. Собака необходима человеку во многих его делах. Но это не просто четвероногие друзья. Это умелые, незаменимые помощники. Собаки пасут овец и охраняют дома, как, например, овчарки. Они спасают людей, как Сен-Бернары и Ньюфаундленды. Среди собак есть прекрасные охотники, к примеру, сеттеры, терьеры.
Или Стрелкина подружка такса. А на севере, там, где большую часть года лежит снег, собачья упряжка и сейчас остается самым надежным видом транспорта. Лохматые северные лайки имеют густую и теплую шерсть. В такой шубке морозы им не страшны. И даже маленькие собачки декоративных пород, например, балонки, доставляют своим владельцам огромную радость. Все они умны, прекрасно поддаются дрессировке. Дождик, поспешим домой, а то промокнем. Хоть собаки издавна живут рядом с людьми, но все-таки некоторые привычки у них до сих пор остаются такими же, как у диких предков и родственников. Например, собаки часто прячут в укромных уголках вкусные кусочки от своего обеда, косточки, которыми их угощают. Нет-нет, Стрелка, мы с ребятами вовсе не собираемся отбирать твои сокровища. Видите, друзья, Стрелка только что показала нам другую свою дикую привычку. Когда прапрапрадедушкам домашних собак приходилось ночевать в лесу или в поле, они перед тем, как лечь, некоторое время утаптывали высокую траву, чтобы отдыхать было легче и удобнее. Еще собаки любят понежиться на солнышке, совсем как кошки. Вот даже как! Значит, поговорка «живут как кошка с собакой» не всегда справедлива. А еще я должна рассказать нашим маленьким зрителям о настоящем чудо-приборе, которым природа наделила тебя и твою родню. О твоем носике. Спасибо, Стрелка. Да, ребята, нос для собаки незаменимая вещь. Потому что большую часть своих собачьих знаний собаки получают именно при помощи нюха. Обоняние, как говорят взрослые. А нюх у собаки очень острый. Для ученого пса ничего не стоит разыскать спрятанный предмет или найти по следу нужного человека. Верность собак давно вошла в поговорку. Четвероногий друг никогда не предаст. Он любит человека не за то, что получает от хозяина еду и дом. Собаки любят нас, потому что иначе просто не умеют. И люди, конечно же, ценят преданность этих замечательных животных. Сколько о собаках написано стихотворений, рассказов, сколько о них снято фильмов. Вот было бы здорово, если бы поставить памятник тому самому первому щенку, подарившему когда-то людям свою любовь и преданность. По-моему, Стрелка со мной согласна. А наш урок, дорогие друзья, завершается. Но расстаемся мы ненадолго. До следующей передачи, посвященной братьям нашим меньшим, то есть созданием живой природы. До новых встреч!